привет, ребята! С вами Миша и Дима. Да. Сегодня мы хотим сказать то, что у Димы Появилась кошка. И вот, это вид Куки, ну, как на канале Сливки Шоу. не, На ну, не удивление... вид, Да, а трехшерстная кошка, как у Сливки Шоу. да. И вот. Мы... Как он сказал. И вот, я вспомнил. Вот. И еще на удивление, Димина и Сливки Шоу, кошка, они одинаковые, так они еще и девочки вместе. Только у моей вроде глаза меньше. Просто я смотрел там стоимость драгоценной серебряной кнопки. Вот. Там были фото детского Кути, и там у него вроде глаза были побольше, чем у меня. Ну, если вы хотите, чтобы я сделал обзор, наберем на этом видео 3 лайка. Чем больше лайков будет, например, не 3, а там 5. Нет, примерно вот так вот. 3-4 лайка. И вот, тогда мы снимем. Ну, Если будет может, больше, тогда мы снимем? пораньше. Да. Не то, что по пятницам, а иногда мы вообще по пятницам не снимаем. Да. Не знаю почему, потому что мы идею не можем придумать. Ребят, а вот эта идея появилась. ролики будут выходить немного реже, потому что я ходил к окулисту. Да, И и мне, скоро выпишут очки ему. ну, я не знаю, выпишут мне или вообще не выпишут. Но лучше бы не выписали, лучше бы линзы дали бы. Ну да. В линзах только как ты будешь с линзами ходить вот так вот. Я буду их вот так вот перед зеркалом. Сними, как это будет. Смотри, я такой перед зеркалом, такой. Так, надо, так, одеть, так вот они. Как их одеть? Вот. Вот, поэтому я не понимаю, почему Сразу Телефон? ничего не выписали. телефон мне запретили, хотя компьютер и телевизор не запретили. Поэтому Да, я вместо телевизор на 30 минут, а компьютера компьютера у Так меня что... нету. Вот, поэтому я свои 15 минут трачу на телефон. Да. И ролики будут выходить довольно реже из-за этого. Да. Ну вот, а с вами были кто? Никто. Да, с вами были Миша и Дима. Всем удачи, всем пока. Погодите, сейчас еще кое-что хотел сказать. Кути, у нее есть домик. Ну, правда, как это сказать домиком? Под батареей она живет. Приехала, пока мама ее везла, она у нее уснула. Она сейчас там дрыхнет, наверное, проснулась или нет. Она уже 3-й раз дрыхнет. Первое в автобусе, второе, когда я пришел домой, там она дрыхла. И 3-й раз, когда я уходил к Мише, она там дрыхла. Ну, она сейчас выспится, наверняка побегает по дому. Хотя вряд ли она... Кстати, на удивление, она дружит с морской свинкой. Хотя это Да. мышь. И у Димы, это грызун, и у Димы целых 3 животных теперь. Кошка появилась, был попугай и морская свинка. Где-то недавно появилась, да? Но морская свинка, она у меня год назад. А, ну год назад, значит, недавно. Ну, конечно, давно. Кстати, а Мишина кошка, она где-то лежала. Вот, она побольше, вот большая такая. Такая большая. Могущая. Если она увидит какую-то другую кошку, она разозлится и ей морду надерет. Да. Мне Миша рассказал. Когда ей было мало лет, Коля, ну, мой брат, принес какую-то котейку оранжевую, а кошка на нее разозлилась, и мы сами поняли. Она ее выгнала. Ну, это мягко говоря, грубо Нет, говоря. Она ее выгнала, грубо говоря. Она Нет. ее вот так вот била, а другая уходила. Нет, это мягко Как говоря. ты могла, А, Пуся? грубо говоря, она, ну, Я по поняла. 5-му точку наверняка. Да по 5-й нет. точке. Ну, короче, била очень сильно. Это грубо говоря. Наверное. Ну, может, нет. Ну, ладно. А с вами были кто? Никто. Это Миша был. Да, Миша. И Дима. Всем удачи, всем пока. Пока.
куда? Ты куда? Я никуда. Ну ты куда? Короче, ребята, всем удачи, всем пока, он куда-то уходит. Всем пока.